родившись с Алисой. Но, увидев ненакрашенные розы, закричала, указывая на лежащих садовников: «Отрубите им головы!» «За что?» – удивилась Алиса. «Тебя тоже отрубить!» – взвизгнула королева. «Совершенно верно!» – поддакнула герцогиня. «В голубой голове совсем не обязательно сидеть на шее!» «Она же еще маленькая девочка!» – вступилась за Алису улыбка чеширского кота, вдруг возникшаяся прямо в воздухе. «И тебе отрубить! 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 Всем отрубить!» – не унималась королева.